лет не смогло формироваться афганский патриотизм или афганская такой именно идентичность. И действительно, в свое время именно была принадлежность своим кланам или народам. Если говорить простыми ликбез, там состоится народ в Афганистане из таких народов. Примерно 50% это буштуны, 37% таджики, 9% узбеки, 7% туркмены и остальные мелкие, которые гораздо меньше. И талибов и других, скажем так, те, которые афганские так, месторождения, это было в основном из Буштуны, которые они именно, с одной стороны, естественно, и религиозная, в первую очередь, идеология, но она строилась на одну из наибольших народностей. Но со временем это все меняется. Изначально, когда Талиб была создана, она официально в 94-м появилась, но она на останки, костяк тех групп, которые воевали против Советского Союза. Это был проект, который был создан, когда стояла времена холодной войны между полюсом мира, да, Советский Союз и США, и тогда началась гибридная война, не только в Донбасс. И тогда было для ЦРУ было более выгоднее воевать не напрямую американский солдат, а пускай другие. Через И прокси-силы, так через называемые. прокси-сила, верно. И анализируя местность, географию, и поняли, наилучше всего было именно предстоять тогда красными войсками именно зелеными, то есть какие-то идеологии. И тогда была найдена самая радикальная идеология исламская, тогда уже была талибом. Создана была в Пакистане, финансировалась из разных мусульманских арабских стран, но тогда было побуждение джихад против неверными. И никто не задавал себе вопрос, а кто дает оружие. За этим стояла, да, именно США. Когда уже был разбит Советский Союз, и, естественно, было тогда лозунги были самыми добрыми о том, что мы против оккупации, мы против советской оккупации. Это нормально, это понятно, все. Но после того, как распал СССР, эти внешними разведсилы, именно ЦРУ, пропал интерес к этому созданному мини-монстрику. То есть давайте Да, теперь, значит, да, резюмируем. Прежде да, чем переходить дальше, да, резюмируем да, вышесказанное. После того, как Советский Союз вторгся на территорию Афганистана, американцы, справедливо считая да, невозможным проиграть Советскому Союзу Центральную Азию, да, начали вооружать тех людей, которые были наиболее боеспособны и верно. наиболее, скажем так, мотивированы Да, воевать против Советского Союза. Они их вооружили, они им давали да. деньги, они им обеспечивали поддержку дипломатическую, политическую и так далее. Потом, после того, как Советский Союз... И кроме этого, способность, чтобы все ребята, которые были джихадистов, хотели переселять с арабских государств в Афганистан, им помогали. То есть пути были открыты. Я помню, что я еще был мальчиком. В 80-х я еще не понимал, почему в минарете все шейхи кричат про джихад в Афганистан. Во время учебы в Украине, общаясь с другими, которые с Марокко, с Иорданией, с другими, я говорю, ребята, вы помните 80-х? Помним. А тогда о чем была именно хотба? Хотба — это речь в пятничную молитву. Афганистан. Тогда это было именно, это была глобальная тогда план, чтобы не только вопрос именно боеспособности и идеологический. И туда ехали люди воевать, те, которые мотивированы идеологически. Это самые сильные войска. Не те, которые набирали, вооружали. Не за деньги. За деньги, естественно. Они ехали, естественно, они дают себе отчет, они могут не вернуться. Поэтому в этом сыграла роль, конечно, невидимая рука США тогда. После как Потом да, Советский Союз оказался был разбит, вышли оттуда советские войска. так, И тогда, и правильно понимаю, американцы не то чтобы утратили интерес к своему проекту, но, по крайней мере, куда меньше внимания стали уделять и куда меньше стали, скажем так, контроля осуществлять над этими ребятами, которых они долгое время вооружали и поддерживали. совершенно верно. Если я здесь не хочу никого обидеть, но этот вирус был оставлен в природе, он начал мутироваться. Тогда остались например, эти ребята, эти вооруженные ополчения. И они, например, их главари понимали их миссию. А те, которые, скажем так, бойцы, они мотивированы против неверных. Неверных разбитые. А что дальше? И тут начал создаваться мини-эмират, и начал сталкиваться с местными властями, которые создают независимую республику. Им же тогда была одна тогда правило. Неверных — это наши враги. Потом создаются новые республики, которые соседи. Это Таджикистан, Узбекистан. Ими эти люди управляют современными законами, правильно? Не законом шариат. И таким образом все для них происходило вокруг, как все одни враги. И начал этот вирус, или образно вирус, мотивируется, или мутируется, и тогда уже начали заработки о чем? Про опиум, потому что там богатство, и о том, что они принимали любые
террористы, которые, например, были изгнаны из своих государств, их принимали в Афганистан, и за это был их доход. Позже появилась Аль-Каида, которую мы знаем уже. Она тоже корнями уходит в Афганистан по той Совершенно. простой причине, что все так называемые миры, и первый, и второй Аль-Каиды, и все какие-то более-менее значимые полевые командиры и идеологи имели отношение к Афганистану. Либо воевали там, Совершенно верно. либо приезжали туда, что называется, по обмену опытом. Конечно. География для нас оставит серьезный отпечаток. И там горное, именно в котором очень трудно достать врага. И это было идеальное место, где можно создавать свои базы, тренироваться, лечиться, находиться. И, естественно, вдалеку от любых других факторов, которые мешают. Мало того, интерес к этому государству нет. Естественно, данные начала талибаны начали что взять в себя власть и поднялись. Воспользовали тогда в начале именно вопрос этничный, буштуны. И тогда, но буштуны были использованы, и она остается до момента, когда начали создаваться вопрос именно новая республика, в котором тогда, когда уже начала военная американская кампания в 2001 году, и уже было создано новое, скажем так, государство, которое было последний его президент, это Ашраф Гани, тогда уже талибаны поняли, что нужно менять подходы. Они проиграли тогда войну против США, когда уже вторгались, и начали просто серьезно идеологически. И этим, чтобы доказать, очень просто. Когда талибаны начали в эту последнюю войну расширяться с юга, кто-то возьмет границу с Таджикистана, группировка таджики, Ансарулла, таджики, казалось бы, но они полностью преданы идеологическому Талибан. И таким образом они перешли от понятия одного народа в понятие идеология. Идеология их, они сейчас ее официально объявили, создается Эмират, или Исламский Эмират Афганистан. То есть никакой республики, никакой парламент, никакой демократии и речь быть не может. Это если мы говорим про предысторию. Позже, начало с прошлого века, то, что начало появляться такие сигналы, что талибы тоже поменялись. Они поумнели. Когда уже в последние годы, скажем так, или месяцы администрация Трампа, похоже, хотели этот балласт, как-то не случилось цинично, балласт скинуть в себя, и пытались сохранить лицо, начали напрямую переговоры с талибами. Тогда насколько я понимаю, достаточно давно шли эти переговоры в Дохе, в Катаре. С февраля прошлого года. С февраля прошлого года американцы стали открыто в них участвовать, конечно, не через своих не через своих посредников, не через представителей каких-то там афганских структур государственных или около государственных, а напрямую. Туда начали ездить какие-то американские послы, какие-то американские офицеры, туда приезжали, напрямую договариваться с талибами, как дальше жить. Вот, и когда Помпео встретился уже с главой талибом уже в Катаре, появилась катарская платформа, и тогда уже это был явный сигнал о том, что талибы действительно модернизировались, и они тогда начали переговоры. Тогда для меня было непонятно, почему им нужны переговоры. Только в августе этого года я понял, почему. Уловка. Они хотели выиграть время. До сегодняшнего дня, Юрий, мы до сих пор не знаем, о чем они подписали соглашение с США. Нет, его можно найти. Можно? Его можно найти. Я даже его читал на английском языке. Там, по-моему, всего 5 страниц, из которых там самое главное, что в этом соглашении есть, что Талибан обязуется сделать так, чтобы территория Афганистана никогда не использовалась такими группами, как Аль-Каида, там названа Аль-Каида впрямую, такими группами, как Аль-Каида и схожие с ней, для организации подготовки террористических актов и других каких-то недружественных проявлений в отношении Соединенных Штатов Америки и их союзников. А взамен американцы обязуются, что называется, не вставлять в Талибану палки в колеса в его попытках участвовать в политической жизни Афганистана. В общем, очень простое, максимально простое, всем понятное соглашение у них есть. Мне это напоминает Молотов-Риббентроп. Когда есть открытая часть, а есть тайная. Конечно. Когда США вторгалась, или, скажем так, начала военную кампанию, были основные 3 цели. Первое — победить и разбить терроризм, победить Аль-Каида и строить современную республику. Прямо сейчас, и, собственно говоря, я даже посмотрел, я прошу прощения, что вас перебиваю, я даже поднял те какие-то документы и те заявления, которые делались предыдущими администрациями, и там они всячески дистанцируются от обязательства построить современное государство. Они говорят, нет, что Байден сейчас говорит, что Трамп говорил, что их предшественники говорили. Мы вовсе не для того, чтобы строить здесь государственность. Мы будем помогать афганцам.
Но самим за чужой народ строить государственность? Нет, извините. Это все, когда поняли, в какое болото они попали. А вначале, когда Джордж Буш, помним, Буш-младший, когда после именно теракта 11 сентября, и тогда он обезумел, потерял голову, он всегда объявил крестовые походы. Позже Он его именно, кстати, такое слово такое словосочетание использовал. Конечно. Да. Позже, похоже, советники объяснили ему, что ты объявляешь войну мусульманскому миру. Есть группа. Позже тогда его заявление, что, например, мы должны эти люди помочь выйти на светлый путь демократии. То есть он повторил ошибку Советский Союз. Пришло жить. И глава офиса талибов в Катаре на его пресс-конференции неделю назад повторил 12 раз: мы не хотим, чтобы кто-то нас учил жить. Это была фраза, повторил: не учите нам жить. Мы вас не учим жить, а мы по-своему учим жить. Как с женщинами мы сами решаем. Какой будет Эмират, это мы сами решаем. И тогда уже повторили ту же ошибку. И вторую ошибку, когда уже начали строить эту модель, естественно, есть открытые цели, которые, например, мы хотим демократию. Но есть другие. На самом деле, это драгоценность Афганистана. До сих пор еще не изучен, что в этих недрах этого государства. Но уже понятно, что как минимум $1 триллион там есть. Совершенно верно. И когда строили именно армию, опять же упустили момент строить армию, не которая подходит для Афганистана. Они построили армию по сценарию южной, именно, южной вьетнамской армии. Это армия сложная, в которой есть сухопутные войска, поддержка с воздуха, которые носят тяжелые авиаудары. Потом войска начинают именно прическу этой территории. И если кто-то поранился, есть всегда медицинская помощь. Плюс зарплаты вовремя. Вот так было построено. США строила новая армия Афганистана, не маленькая, 350 тысяч вместе с полицией. По этому моделю. И с мая этого года, когда прекратилась авиация летать, обслуживать, разведданными, которые делились с афганскими военными. Плюс один интересный момент. Ашраф Гани почему-то сделал кадровую перестановку в прошлом году и назначил своего друга глава Минобороны, который полгода провел на лечении в Арабские Эмираты. Никто этой армией, никто не занимался. И были командиры, которые уже имеют уважение перед солдатами, были полностью сменены. И талибы начинают наступление. Армия уже потеряла авиацию военных. Они не знают, что делать. Кто-то дает советы для Ашраф Гани. Как, кстати, один... То есть у него где-то там завелись какие-то кроты-враги в ближайшем окружении, которые давали советы, самые интересные... приведшие в итоге к развалу армии? Конечно. Самая интересная цитата, это экс-министр иностранных дел Афганистана, когда он жестко цитировал или как описал Гани. Он говорит: Гани — это самый умный стал человек во главе глупцов, который у них вокруг себя наставил. Он там теперь стал самый умный, а вокруг одни глупцы, которые даже даже представить не могут реальной ситуации Афганистана. И кто-то посоветовал ему: мы не можем защищать малонаселенные пункты Афганистана, давай отступляем, мы защищаем большие города, и тогда, когда мы разбьем, например, талибов в таких-то местах, мы начнем расширяться. Это была губительная ошибка. Талибы это все поняли, не знаю откуда, но поняли. И когда начали наступление, эти большие города превратились в аванпосты. И оказались они окружены и отрезаны от... в море талибов. В море талибов. Плюс они вышли на кланов Буштуни, им заплатили деньги, сказали: пожалуйста, амнистия всем солдатам, которые оружие бросают. И главы клана начали давать своим детям, да, это уже дети, их солдаты: если вы сдаетесь, вас не трогают. В Ашрафзад, по-моему, солдаты, которые сопротивлялись, их жестоко расстреляли, их тела по улицам разбросали, снимали видео, кинули в сеть, и страх. Ну, то есть это делалось не для того, чтобы просто надругаться над телами, это делалось для того, чтобы запугать остальных. Запугать. И уже все было именно предположение или аналитика о том, что ЦРУ считали, что нужно для талибов захватить Афганистан 90 дней. Срок сжимался потом 90 дней, потом считанные недели. И когда Байден дает пресс-конференции, что я уверен, что будет афганская армия до конца защищать... Это еще было в середине июля. Это, по-моему, было то ли 13, то ли 14 Конечно, июля. Да. И еще мы говорим про август, когда был в тот же день, когда после обеда вылетел Ашраф Гани. А через месяц пал Кабул. Байден говорит, что я верю, что армия, сколько-то триллионов вложено, она будет бороться до конца. Ему говорят журналисты: так уже президента нет. Он говорит: я верю. То есть мы говорим, это пощечный удар для мощнейшей
армия в мире. И как бы ни стали мне объяснять, что это может быть ход, это может быть какой-то уловка, это мой сценарий. Нет, я в этом не верю, потому что это был серьезный удар для союзников вокруг, которые перестали доверять США. Первое. Второе, дали этим ополчение, которое с кустами возможностей разбить мощнейшей армией. Кроме этого, люди, которые в кадре видели цепляли за самолеты, когда упало, это непростые люди. Из них, когда подняли один фрагмент, это, конечно, трагический момент, один из них был стоматолог, который лечил военных. И его боялся вместе за то, что он обслуживал американцев. Конечно. И когда был разбит, и потом показывают в кадре, это второй момент, российские СМИ на всех языках разбросают фото военных США с собаками и пишут: американцы собаки забрал, а предатели оставили. И можно представить такой удар по мега-силе США и какой урон для сегодняшних назовных ценностей. Я хочу уточнить у вас. Вы говорите Да. о том, что удар по престижу мощнейшей армии. Да. Но есть два момента, на которые, как мне кажется, стоит обратить внимание. Первый момент. Американцы с 2014 года непосредственного участия в боевых действиях не принимали. Да. Американцы, прошу прощения, Да. заявили о том, что все, в 2014 году мы оказываем поддержку разведкой, мы можем наносить с помощью дронов или с помощью бомбардировщиков какие-то точечные удары, мы можем в случае чего отправлять каких-то инструкторов, которые будут в поле командовать Да. афганскими бойцами, но вся ответственность основная за то, что называется работу в поле, ложится теперь на афганскую армию, на афганские силы безопасности. Так. Это первый момент. То есть Да. американцы формально из этой войны как боевая сила вышли в 2014 году и стояли только где-то там на базах, на блокпостах, и за них не сильно-то нос свой казали. Второй момент. Вот эта вот армия в 300 с лишним тысяч человек очень возможно была только на бумаге, потому что вот наши коллеги, британские журналисты, пишут о том, что, скорее всего, эта цифра была завышена в разы. Да. То есть это были, что называется, мертвые души, Да. которые на бумаге были, И получили за них деньги. получали зарплату Да. их офицеры или какие-то высокие штабные ребята, а то оружие, которое, и там амуниция, которая давалась этим ребятам, в итоге продавалась тем же самым талибам. То есть можем ли мы сейчас говорить о том, что там, как это пытаются представить очень многие, что там, я сейчас просто там, Да, близко да, к тексту процитирую, шайка каких-то босоногих талибов вдруг взяла и выиграла у мощнейшей армии, у подготовленной американцами, у подготовленных американскими специалистами афганских спецназовцев. Можем ли мы так говорить? Вы затронули очень важный момент. Под нос США именно появилась одна из самых коррумпированных государств. То есть, когда мы слышим о простых людей, которые спрашивают, почему вы на талибы переходите? Они говорят, что... На сторону талибов. На талибов, да, простых людей. Они говорят, потому что мы смотрим, как эти государства, они живут в дворцах, а нам ни за что жить. То есть говорят о том, что была огромная коррупция. США, когда хотят кому-то давать кредит, они еще требуют в первую очередь борьба с коррупцией. Там это не был вопрос поставлен. Они-то знали, что любая коррумпированная власть будет падать. Второй момент о том, что на бумаге, конечно, может быть такой вариант, но в любом случае, когда были официально войска, это серьезный должен быть этот отпор. Привожу пример. Вот недавно, слава богу, закончился кризис, например, в Арабском заливе. 4 арабских государства. Я вас чуть-чуть, Да. просто чтобы нашим зрителям Да. было понятно. Это тот залив, который Да. у нас Да. принято называть персидским, в арабских странах принято да. называть арабским, а еще вот в тех государствах, которые находятся ближе всего к нему и не хотят ссориться ни с арабами, Да. ни с иранцами, ну вот, например, в Сирии или в Ливане, его называют просто залив. Вот. Верно, да. И привожу маленький пример. Египет, Арабские Эмираты, Саудовская Аравия и Бахрейн имеют серьезные проблемы с Катаром. Катар рядом маленький. Вопрос, что помешало этими государствами отправить войска и захватить эмир Катара? Очень просто. Военная база. Американская. Американская То военная есть, а если не была военная база, вопрос там? Что им мешает? Да ничто. То есть, само нахождение американский флаг о том, что там есть, это сам по себе никто не посмеет достигаться. Второй пример. Когда уже начали, например, уже поставлять саудовский нефть за пределами, на всеми именно кораблями. Что было понятно? Американский флаг. Саудиты платили за флаг. Вот что значит именно нахождение. Нахождение тогда американские войска там, значит, вы, если вы нападаете, вы бросаете вызов кому? США. Вот в чем вопрос. Воюет, инструктирует, это не важно. То же самое, когда были советские войска в Синайский полуостров.
Они находились. Поэтому никто не мог на египетскую армию по той стороне, потому что Советский Союз есть. Это важно. Второй момент, поэтому это они нам находились. Есть, они управляли, они командовали. Поэтому нет на них ответственность лежит. И последний момент. Одна из проблем тоже, кто-то не воспринимал в администрации Ашраф Гани, что американцы говорят правду. То есть Трамп говорит, да, я ухожу. А Ашраф Гани, он думал, американцы блефуют. Что это раунд, скажем так, они что-то не будут уходить. Тем более они уже были заявления. Да. И там еще в 2014 году американцы обязались уйти. Конечно. В 2012 году или в 2011 пообещали, что в 2014 точно последний американский солдат уже уйдет. Совершенно верно. Но они, афганцы, это не воспринимали. Никто не подошел с американцем, взял за воротник этого президента, слушай, в глаза. Мы уходим. Мы серьезно уходим. По-настоящему. Да. Они это видели. И кроме этого, рядом мощнейшая сила, это первый, скажем так, соперник США, Китай, который именно вторая сторона медали. Теперь, если чтобы мы были объективны, должны оправдать американцам каким-то образом. Есть такое мнение о том, что США, она наоборот, от этого бардака устала, она скидывает балласт, и пускай будет головная боль в регионе для Китая. Есть такое мнение, поскольку в Китае есть такой мини-народ мусульманский игоры, которые они живут геноцид от китайских властей, и о том, что сами талибы могут там что поднимать и донести урони против Китая. Но я считаю, если это есть, я уверен, Пекином этот вариант давно рассмотрен и обработан. Плюс Пекин, в отличие от Вашингтона, он не хочет никого учить жить. Ему главное именно гарантии своих национальных или, вернее, экономических интересов, а вы живите да в пещерах, да в черных мешках, в вашей проблеме. И первая была делегация талибов, она с китайцами. Они дали намерение, что мы вас не будем наезжать, пожалуйста, мы хотим с вами жить. Китайцы культурно выслушали, улыбнулись, ничего не отреагировали, и у них тоже свои планы. Поэтому этот промах серьезный в любом случае именно для цивилизованного мира, для западного мира и выигрыш для России, для Китая. Вот я хочу как раз и России подойти к этому моменту. Вы говорите о том, что была конспирология, было представление о том, что вот, значит, американцы решили таким образом сбросить со своей больной головы на здоровую китайскую голову. Я тут не так давно общался с одним нашим иностранным коллегой, который говорит, это чистой воды конспирология, я вот поэтому хочу, чтобы вы либо опровергли ее, эту конспирологию, либо доказали нам, что это никакая не конспирология, а на самом деле что-то правдоподобное в этом есть. А конспирология строится на следующем, что вот, значит, Байден встретился в Женеве с Путиным, понял, что это абсолютно непробиваемый, глупый человек, который абсолютно не готов ни на какие уступки, видит перед собой только там строителя империи и не знает и не понимает, как можно действовать иначе. Увидев это, Байден понял, что сработает только одна главная санкция. Санкция это называется «пусть сам разбирается с Талибаном», пусть сам разбирается с теми проблемами, которые может создать ему Талибан вблизи российских границ. А мы прекрасно понимаем, что там Таджикистан, Узбекистан и так далее воспринимаются в России как своя зона влияния и как, ну, соответственно, как ближайшие подступы к Российской Федерации. Плюс ко всему, там тот же Талибан никогда не скрывал, когда еще в середине 90-х шел к власти, а потом эту власть получил, что он поддерживает, помогает подполью в Чечне, подполью в Ингушетии, в Дагестане, в принципе, на Северном Кавказе. И что вот Байден таким образом решил, раз ты не хочешь по-хорошему, вот тебе будет по-плохому. Пусть будет Талибан, пусть этот Талибан помогает своим единомышленникам в Таджикистане, своим единомышленникам в Узбекистане, и, что самое главное, своим единомышленникам на Северном Кавказе и, вероятно, в Поволжье. Насколько такая конспирология, в принципе, имеет право на существование? Конечно, имеет серьезное право на существование, естественно, но и это США делают неоднократно, если мы поднимаем именно, скажем так, отец идеологии внешней политики или дипломатии США, Генри Киссинджер, который говорил, что США не должна развязывать проблем, а должна просто ими решать все нити для их развязывания. Но этот вопрос цинично, и это как раз работает на Путина. Почему? Путин, когда вторгался в Сирию, он понял ментальность мусульманского арабского мира. Вам нужен, по принципу, пацан сказал, пацан сделал. Вот, пожалуйста, я буду на вашей стороне, и неважно, вы проиграете или нет. И он выиграл своего мини-президента на Ближнем Востоке, это мы говорим про Сирию. Дальше
пошла медиа работать, его подает как надежный союзник. Каким-то образом это выдает. Сейчас, почему именно США вполне это могут рассматривать, как именно обменные карты, что они уступили ему Афганистан в обмен на что-то. И есть такие, если помню, в 2015 году шли слухи о том, что, может быть, США уступит Украину, Россия и Крым, в обмен на то, что Россия уступит Сирию. Это для нас урок, чтобы мы в Украине никогда не стали какой-то, например, обменной, да, разменной монеткой в руках чьи-то. Ну, в конце концов, ну, сейчас стал... уже там не 17 не 18 даже не 19 век. Нельзя просто так Сейчас брать. хуже. Раньше, Ну, в какой-то степени хуже, раньше, когда уже эти, скажем так, всадники встретили глаз на глаз, там было есть такой честь в бою, там было действительно какое-то рыцарство, было действительно было понятие честь. На сегодняшний день, да нет никакой чести. Сегодняшний день, мне интересно с Юрой, например, а Юра хороший, эта страна, да, а завтра предложили побольше, все, Юра для меня не нужен. Это хуже. Сегодняшний день мы живем в мир, к сожалению, интересов выше ценностей. То, что у нас происходит вопрос с Северным потоком. Все говорили, не будет, не будет. Соглашались. Почему? Деньги. Хотя мы шли ради ценностей. Поэтому действительно США, они такие. И это действительно удар для всех людей, которые читают ценность. И действительно так. Но если это так уже Вашингтон рассматривал, я эту головную боль снимаю с себя, отдаю вам, значит, мне кажется, они проиграли. Почему? Потому что Россия она не будет и них смотреть. Просто она воспользуется информационной войной, она это уже делает. И вышла сразу на тот же день, или второй день, по-моему, Мария Захарова, официальный представник МИД России, говорит, вот, пожалуйста, очередной результат американских экспериментов. И они это воспользовали для внутренней аудитории в России. Вам нужна американская демократия? Вот что с вами будет. То есть это сработает, то все то, что сделал Навальный, сделали другие, например, на демократию, все это было разрушено одним выходом США. Первое. Второе. Китай, мне кажется, до конца никто Китай не недооценивает. Китайцами они до сих пор не показали уже, какое их внешнее видение на международной политике. Они пока ждут своего часа. Они пока только экономически вооружаются. У них единая одна военная база за пределами. Это в Джибути. Джибути в Африке. Достаточно далеко. Их час еще придет. И если мы будем думать, что это бросаем, эту головную боль в Китай, это глупо, потому что у китайцев давным-давно у них свой план, и мы говорим про государство, которое 80% опиума всего мира в этом же маленьком кулачке под названием Афганистан. И можно представить этот огромный доход и серьезные оружия. Кто будет его управлять? Каких-то молодежь. Что можно нанести какие-то удары? Второй вопрос. Или как доход. Это можно представить, что это за оружие можно превратить. Кроме этого, есть 3 современные республики, которые они должны были их выиграть на свою сторону, на сторону цивилизованного мира. Должны их снять были с влияния арбитражной России, Таджикистан, Узбекистан, Казахстан. Все. План проиграл. Теперь эти люди смотрят, они разочарованы. Что касается вопроса талибов, они не скрыты в плане по Северный Кавказ, да, это правда. Поэтому отношения сейчас между, скажем так, сладкие между талибами и Москвой, это временный брак и незаконный брак. Оно очень быстро пройдет, поскольку, естественно, талибы не забыли тогда, как российские войска уничтожали мусульман в Кавказ, и рано или поздно будет выход из этого региона искать убежище, и Афганистан ближе, чем и Ирак. И еще талибы наверняка не забыли, как Москва в свое время в 90-е годы поставляла оружие главным их соперникам, главным их противникам, Северному альянсу. Очень интересно, я вспомнил одного из имамов в Украине, когда он даже рассказал, был в хадж, и его зовут Сергей, но мусульманин. И он мне такой момент сигнал. Для них имя Сергей, Иван ненавистнее более, чем Джон или Уолтер. То есть до сих пор образ советского, русского солдата для них более ненавистный, чем американского. Они это не забыли, естественно. И Москва приглашает на так называемую московскую платформу, показать, что они способны, вот, пожалуйста, на тут переговоры, чтобы был переход власти. Они эту игру будут играть. Но для талибов катарская платформа будет более приемлемая, и они там свою штаб-квартиру держат. Поэтому Москва с талибами до поры до времени. Но больше всего меня вот опасаюсь, чтобы они не стали натравить талибами против соседей. В первую очередь Таджикистан. У них серьезная проблема с очагами терроризма, который с ними борется. Они не могут с ними перебороться. И если таджики не будут их слушать, к примеру, власть,
скажут, хорошо, мы тут вам не помогаем. И тогда уже их натравят как питбуль, который у них в руках, и тогда это будет терроризировать, шантажировать этих государств. Поэтому, да, такой сценарий у американцев мог быть, но я бы его назвал проигрышным в пользу именно Китая и России. Давайте поговорим о нынешнем вот как раз воплощении Северного альянса. Да. Тогда, когда талибы шли к власти, вообще там же был очень интересный расклад после того, как ушли советские войска. Советские войска покинули Афганистан, Советский Союз склонился к закату, но сразу после того, как ушли Советы, более-менее стабильное, оно Да. не совсем было, но более-менее 2 года просуществовало правительство, которое было не советским, которое пришло во многом за счет помощи Запада, вот тех самых правительств, тех самых маджахедов, которые победили Советский Союз. Но внутренние разногласия между маджахедами привели к тому, что пришли молодые дерзкие талибы, часть из них была как раз выходцами из этой среды маджахедов, Да. часть училась во время войны, находилась где-нибудь в Пакистане, училась там в медресе, они поэтому и талибы студенты. В итоге они пришли сплоченные, такие более-менее мотивированные и смогли старых маджахедов подвинуть, захватить у них власть и победить в войне. Главным их соперником в какой-то момент стал Северный альянс, который не дал талибам захватить часть северных территорий Афганистана, который получал деньги от Америки, от каких-то ребят с Ближнего Востока, от России, получал от них от всех вооружения и, в общем, достаточно бодро держался. И когда американцы, в конце концов, пришли воевать с талибаном, этот самый Северный альянс стал основой местных сил поддержки американских. Сейчас новый Северный альянс, снова они на севере, снова они в Паншерском ущелье, снова они бросают вызов талибам. Это возрождение того старого Северного альянса? Или это, скажем так, слабое подобие того, что было тогда в 90-е годы? Еще рано судить, но я бы не сказал, что это слабое, поскольку именно Паншир, мы знаем, если Афганистан, это было государство, которое ни одной империи захватило, было время, когда захватили, но именно Паншир не была, если вспомнить историю монголы тогда, что могли захватить Паншир, им не было выхода, кроме убить 75% населения тогда. Поэтому Паншир... Это уже не захват, это уже резня и геноцид. Это резня, совершенно верно. И сейчас выходит именно потомок Ахмад Масуд, который объявил сразу о том, что они, скажем так, первый успех у них есть именно остановить эйфорию талибов, которые как карточные домики падали города, и падала мощнейшая армия, или, скажем так, капитулировалась, или улетала, и тут же появляются другие местные, которые действительно дали отпор, остановила, скажем так, нашествие или захват талибов. Кроме этого, талибы никому не дали никогда, вот у вас только время, сдавайтесь. Уже талибы говорят, сдавайтесь. Выходят ребята, которые уже более мотивированные, у них есть видение, естественно, они больше из таджиков, но они держат север и уже обратились к Европе или к другому Западу, дайте нам оружие. Сейчас нам нужно понаблюдать, насколько этот альянс сильным. Но в любом случае альянс — это действительно очаг, который может порождать республику. Либо будем иметь понятие, что раскол или понятие сепаратизм. Поскольку талибов не войдут туда, и они понимают, если войдут талибы, будут всех убивать, потому что эти люди всегда по-другому думают, и эти не отступят. И таким образом будет северный, возможно, Афганистан и южный Афганистан. И это одни из сценариев, которые рассматривали возможность США, что пускай будет гибридная война или гражданская война. Я устал, пускай сами разбирайтесь. Но такой хаос, если долго продлится, это пострадает не только соседей и других стран. Сейчас беженцы дошли и до Украины. И любая война, то есть мы говорим про Йемен, который где находится, и уже об этот мир именно этого страдает. Еще одна война ближе, она никому добро не принесет. Поэтому вопрос здесь, много надежды возлагают на Северный альянс, надо подождать, понаблюдать, но по заявлению их ведущие, ополчения, видно, что они настроены серьезно, плюс они понимают, у них пути назад нет. Выбора нет. Если они пойдут на переговоры, их просто будут ликвидировать. На второй день талибы первый день сказали, мы всем объявили амнистию, на второй день начали казни. То есть говорит о том, что идеология не так сильно поменялась. Пока они подают себе как умеренные якобы мусульмане, но на второй день Википедия поменяла логу и флаг Афганистан, уже нет Афганистан. То есть мы имеем Эмират. Сейчас есть
такая надежда, что эмир Катара или катарская платформа может на них каким-то Она образом... продолжает работать? Она Катарская да. платформа, вот переговорная, на которой раньше договаривались, с одной стороны, талибы, а с другой стороны, афганское правительство и американцы, которые выступали главными спонсорами этого переговорного процесса. Она продолжает сейчас работать? Есть предложение от Катара. Она никого уже не выдвинула одного лидера с талибов. Они остались. Более того, они благодарны этой, скажем так, государству, что они там находились. И сейчас у них есть выбор. Есть Москва соблазняет новая якобы московская платформа, и Катар говорит, пожалуйста, я готов принимать, чтобы не было братоубийства. Поэтому не объявлено пока никаких переговоров. Есть только односторонние заявления стороны талибов. Мы хотим со всеми делить власть. Вопрос, с кем со всеми? Они говорят, они когда не вызывают. Мы всех приглашаем. А кто поднимет ручку и скажет, я хочу? Так на второй день его не будет. Чтобы были власть, надо сделать выборы. Они говорят, выборов не будет, будет шариат. Тогда, это мне, когда Асад говорит, мы всем открыты к диалогу. А с кем диалог? Так вы их уничтожаете газом. Это просто цинично, и это обман для людей, которые просто не понимают ситуацию, что происходит. Сейчас ситуация в режиме ожидания. Талибы уже имеют, скажем так, проблему. Они думали, что проблем нет. Имеют проблему. Плюс какой-то порядок в аэропорту из-за по турецким и азербайджанским войскам они уже вернули порядок каким-то образом. Сейчас мы должны следить за за Анкарой, за Баку. Поскольку они там находятся, они будут иметь каким-то образом влияние. И Северный альянс, который, естественно, не сдается. Надо посмотреть, насколько действительно талибы готовы идти выше и готовы действительно идти дальше. Если пойдут и проиграют хоть одну битву, это действительно поднимется не один регион против них, которые на самом деле люди уже пробовали жить по-другому. Столько сейчас уже люди о пощаде молятся, потому что все говорят, давайте спасаем национальную сборную команду Афганистана, давайте спасаем врачей, спасаем элиту, спасаем даже художников, которые эти люди по посту для этого не нужны. Абсолютно не нужны. Поэтому здесь есть люди, которые даже на второй день вышли, люди в День независимости Афганистана с национальным флагом. Это был мирный протест. Их расстреляли. То есть, что нужно для мира? Показать, что в талибе не менялось. Важный момент еще. Когда вот прошлый приход талибов к власти в середине 90-х годов, они пытались, по крайней мере, пытались наладить сотрудничество, официальное сотрудничество с другими государствами. То есть они пытались, скажем так, добиться дипломатического признания со стороны других государств. И во многом это, по-моему, у них получилось. Два, по-моему, государства признали их власть над Афганистаном официально. Плюс ко всему с несколькими государствами, в том числе с близлежащими, удалось выстроить какие-то неофициальные связи. Вот сейчас насколько велики шансы у талибов на официальное признание их в качестве легальных властей в Афганистане, и насколько велики их шансы установить, пускай неофициальные, но устойчивые, долговременные и взаимовыгодные экономические и политические неофициальные такие вот связи? Признание, у них очень великие шансы, поскольку наш мир, к сожалению, стал менее стабильный и разногласия сильные. Если мы наблюдаем, какие были дебаты в Европарламенте, которые одни кричали, вот это проблема США, как-то с нами поступили, мы должны отправить натовские войска, и вопрос снова удержать. Выступали другие лидеры Советского Союза, говорят, все, это уже факт. Талибов, давайте с ними разговаривать, с ними признать, чтобы предотвратить гуманитарные проблемы. То есть это уже есть заявление о признании. В Европейском Союзе говорят, кто бы там ни был, давайте им помогать, иначе это будет и наша проблема тоже. Это первое. С другой стороны, у них есть два игрока, которые имеют вето, которые на их сторону, Россия и Китай. И, естественно, эти два вето совбез, они будут ветировать любое новое решение, которое не будет на пользу талибов. Поэтому у них очень великие шансы. Плюс они пытаются играть на вопрос, что мы поменялись. Они будут играться. Но против них и работает другой рычаг. До 90-х не было понятия ИГИЛа. Мир, особенно мусульманский мир, не пробовал, что такое именно исламский, по-настоящему джихадистский, именно радикальный в территории. Теперь пробовали. Теперь знают, что этого. Теперь понимать, что Аль-Каида это не та сторона, которая была направлена против США. Да? У них была проблема из-за несправедливости. Когда пробовали Сирию, Ирак, и мы пробовали ИГИЛ и Синай,
уже мусульманский мир по-другому смотрит на признание любые вот такие новые появления. Ну, вот потому, смотрите. потому что вызов ему в первую очередь, Вот. а не этим другим. Талибан сейчас, что называется, из штанов выпрыгивает, пытаясь Да. доказать, что это не ИГИЛ, Конечно. что это не Аль-Каида. Простой пример. Да. Вот я читаю несколько страниц представителей Талибана, в том числе, кстати, тех переговорщиков в Дохе, которые сидят, они ведут активно свои страницы в соцсетях. Они там отвечают на вопросы, они Да. постят фотографии, видео. И вот они всячески доказывают: ребят, мы вообще совершенно другие. Да. Мы теперь за то, что за там религиозное и национальное разнообразие. Мы приходим, мы даем шиитам в Кабуле, хазарейцам Да. отпраздновать главную шиитскую дату в году, Ашуру, даем им всем собраться, еще следим за тем, чтобы никакая Аль-Каида, никакой ИГИЛ их не взорвал, и охраняем, еще выставляем рядом с шиитскими какими-то святилищами, выставляем свои блокпосты, чтобы шиитов не обижали. То есть они всячески пытаются доказать: мы совсем другие. Да. Мы даже не те, которые мы были когда-то. Мы теперь за этническое разнообразие, мы теперь за религиозное разнообразие. Мы вот рады всем, только вот признайте нас. Есть всегда именно, как один мудрец говорит, важно, чтобы совпадали слова с действиями. И когда я говорил, они поумнели просто. Они стали умнее, они поняли, какой мы живем сегодня в лицемерский мир, поняли, что можно учиться, извиняюсь, у Запада, одно говорит, делать другое, они это поняли. И третий момент: если они поменялись, тогда почему они остались талибами? Тогда в чем заключение? Есть вопрос: идеология. Их идеология строит, в их понятие, радикальный эмират. То, что они говорят, это противоречит идеологии талибам. Хорошо, да кто они? Пускай Мне скажут. кажется, вот сегодня удобно так, мы делаем и говорим Совершенно так. верно. Завтра удобно эдак, мы придумаем какое-нибудь обоснование, почему это тоже укладывается в нашу совершенно философию, на которой мы строим Поэтому государство. они поумнели, плюс у них нет понятия конституции. Есть муфти, который издает фатва, который нужно. Фатва на сегодняшний день — это очень гибкий временный закон, который может сдать любой на свое усмотрение. Это в исламе рассматривается на жизненные вопросы, которые в норме ислама. Но у других радикалов они могут рассматривать и образно. Сегодня нужно есть свинину. Ешь. Но ему нужно. Но тебе нельзя. Ему нужно. Вот себе разрешает. А другим нет. Их не может фатва. Сегодня, например, нам выгодно перехитрить неверными. Давайте будем такими, да? Притворимся, что мы веротерпимые. Совершенно верно. Когда будет власть полностью в наших руках, мы хотим от этого шиита избавиться. Да, Господи, придумаем ему, что он украл. Уже начали казни отрубать руки на улицах. Уже показали. Уже, например, женщины, которые ходят открытым, например, хотя ислам не заставляет носить. Уже их журналистки, корреспондентки должны полностью укутаться. Так, если вы другой, тогда кто вы? Дайте почитать вашу конституцию, да? Внутренний устав. Хорошо, какие ваши цели? Строить имара. Как она стоит, эта имара, например? Как она будет выбираться глава, например, да? Вот это Как важный она будет? момент. Они же даже там уже говорят: у нас будет кабинет министров. Даже есть первое назначение в кабинет министров. У нас будут местные органы власти. И даже есть какие-то назначения в тех городах. Они уже объявили о возобновлении работы даже Национального банка. Да. На основании чего выборов нет, это мы поняли. На основании чего назначаются люди на действительно там важные должности. Вот там глава Национального банка, мэр города. Ведь они же назначают и там мэров больших городов. Вот, то есть, поскольку это все в общих словах ни о чем не понятно, мы другие. Хорошо, а кто вы? Мы говорим: мы другие. А кто вы? Я хочу почитать, например, чтобы я знал, мои права, мои обязанности. Поэтому это я бы назвал его маневром. Я очень надеюсь, что я ошибаюсь. Но то, что я видел, люди подняли национальный флаг, и люди были невооружены, их расстреляли, для меня был сигнал. Это что сигнал? Это как вигилы. Ни один флаг не может быть, кроме наш. Черный флаг. Все, другой быть не может. И где оно может быть раздомонено? Или другой вопрос. Мы говорим про то, что, например, начали захватывать военных, которые раньше работали на США, или просто работали. Их начали казнить. Так, При том, что было заявление еще в июне говорилось, я своими глазами видел это заявление, в котором на самых разных языках
включая английский, Окей. говорилось следующее. Мы прощаем всех тех, кто сотрудничал с американской администрацией, мы прощаем всех тех, кто помогал американским военным, оставайтесь, будем вместе строить новое афганское государство, вы нам нужны, мы вам нужны, все остается в прошлом, не считаем никого предателем. Совершенно. Если было все честно, тогда, пожалуйста, вышли оккупанты в кавычках и по-ихнему, это мы говорим про США, пожалуйста, объявляются выборы, приглашаются международные наблюдатели, видят, что действительно есть люди не под дулом автоматом, а действительно люди сами избирают. Все могут баллотироваться, сунниты, шииты и другие, правильно? И тогда действительно покажут, что за них люди, они же говорят, они популярные, тогда чего боитесь? А вот как раз то, что происходит, показывают обратные, они не популярны, их люди боятся. Это большая разница. Поэтому я бы не доверял их заявлению, пока это не увидел совпадение с действиями. И на сегодняшний день действия мы только наблюдаем негативные. Это всего лишь начало. Когда они полностью, власть будут в руках, будут концентрироваться, вот тогда мы увидим истинное лицо. А пока, могу сказать, они просто поумнели. И поняли, в этом мире надо говорить одно, делать другое. К сожалению. А где были талибы все эти 20 лет американского военного присутствия? То есть понятно, что какая-то часть пряталась где-то в горах, в каких-то труднопроходимых районах. Какая-то часть продолжала оставаться где-то в тех городах, в которых американцы и их союзники не дошли, потому что очень далеко, неудобно, и вообще прийти, это не значит взять под свой контроль. Третья часть могла, и скорее всего так и было, сидела где-нибудь в Пакистане или где-нибудь в странах Ближнего Востока, готовясь к возвращению в Афганистан. В какой момент вот все эти люди собрались, и правильно я понимаю, что вот они так на самом деле были распределены в разных географических точках? Очень хороший вопрос. Я только вчера еще вышел небольшой отчет Associated Press, по-моему, и еще одно американское издание, в котором они это рассматривали в своем ракурсе, что идет конкуренция между Катаром и Арабскими Эмиратами. И они как видели, одна сторона или Абу-Даби принимает коррумпированных богатых, а Доха принимает, это касается Катара, принимает радикальных принципиальных. И такой интересный отчет, что они приводят параллель. Совсем рядом, когда избежал, например, Ашраф Гани, это экс-президент, который обвиняется, у нас нет об этом никаких доказательств, что он с собой забрал огромную сумму денег. Он уже сказал, что он ничего с собой не забирал. Совершенно верно, да, он так сказал, как все говорили. Но почему Арабские Эмираты? Потому что законы Арабских Эмиратов позволяют вези сколько хочешь деньгами, и на этом и держится имя Арабские Эмираты. Пожалуйста, введи деньги, гарантируется полностью безопасность. Только вкладывать в нашу экономику. И мы должны помнить, конечно, в экономике, помнить, бывший экс-король Испании, когда его обвинили в коррупцию? Хуан Карлос II. Хуан Карлос, Арабские Эмираты. Бывший премьер-министр Таиланд, Арабские Эмираты. Лидер палестинского движения, который Мухаммад Дахран, Арабские Эмираты. И Ашраф Гани, и список большой. Они там находятся, пожалуйста, огромная, понятно, там система безопасности сильная, там по закону, пожалуйста, можешь деньги дома держать, но там максимально безопасно, действительно. И чувствуй комфортно, но деньги у нас. То есть в этом. С другой стороны, о том, что Катар по-другому ведет свою политику. Политику о том, что он принимал глава офиса Хамаса Халид Мешад, который действительно серьезные страны не могли его принимать. Это серьезная ответственность в Катаре. Мы говорим про другие главы, но сами сейчас говорим про талибы. Пожалуйста, глава офиса талибов, внешний, он находится в Катар. И Мухаммад Брадар, духовный лидер, он все время находится в Катаре. Они полностью ему обеспечили где безопасность, и он находился. Каждая из этих столиц, кроме того, рассматривал этот вопрос деньги и вложения. Это политический вес, который можно использовать в будущем. У Арабских Эмиратов есть свое видение, как это использовать потом, а у Катара сейчас это действительно страна, которая уже находится на уровне мегагосударств, где у нее будет решаться вопрос. Для нас в Украине это может быть непонятно, а для людей, которые достигли всего, но ты маленький. Это важно, значимо, что у меня дома, у меня на моей территории будут решаться такие вопросы глобальные. И сейчас они находятся много в Катаре. Мы это все наблюдаем. Помним, когда начался, скажем так, арабский кризис из-за Аль-Джазира.
Когда, казалось бы, телеканал. Когда Саудовская Аравия поссорилась с Катаром, и фактически арабский мир разделился на тех, кто стоит за Саудовской Аравией, а тех, кто стоит за Катаром. И всегда это помню, вспоминаю просто такое именно цитату, чтобы рассмешить немножко наших зрителей, то все вопрос, скажем так, серьезные, тяжелые разговоры. Экс-президент Египта, уже покойный, Хосни Мубарак, когда ему говорили про Аль-Джазира, Аль-Джазира говорит: слушайте, а где Аль-Джазира? Ему показывает, это вилла. Он говорит: это спичечный коробок, и столько проблем. И он тогда, он его назвал спичечный коробок про штаб-квартира Аль-Джазира, и в котором это телеканал, главный государственный телеканал Катара, Аль-Джазира, который вещает на куче разных языков, там, начиная с арабского и английского, заканчивая сербо-хорватским. Верно. И тогда уже стоит. Действительно, все требовали, говорили: эмир, Катар, правильно, зачем тебе нужно, правильно, это сделать другое. Все нет. То есть держит в руках столько политических, скажем так, весовых бумаг, которые можно использовать. И сейчас уже Катар была и остается очень серьезная и приемлемая платформа для них. Поэтому основные лидеры находятся в Катаре. Там было удобно. Кроме этого, они участвовали в переговорах. Они там учились Запад, они изучали западных лидеров. И они набирались опыта у тех, кто приезжал с ними договариваться. Совершенно верно. Дипломатического, политического. И когда вышла фотография, я видел именно Брадер с Помпео, я говорю: все, конец. Просто им нужна была фотография, больше ничего. Показали своими афганским братьям, которые сказали: ребята, с вами никто не будет разговаривать. Сказали: вот, пожалуйста, для вас что такое Запад. С нами уже разговаривать, и мы будем завтра у руля. И тогда это был огромный удар для тех, которые верили, не то что в Запад, верили в ценности республики. Другие находились в соседних государствах, которые менее опасны. А сама база, сама основных лидеров, менее лидеров в клане, они ассимилировались и просто скрывались и работали с местными фермерами по пионские поля. Они изучали поля и сказали, они дали утешительные обещания для фермы о том, что мы будем власть, мы вас не запретим, но введем налог. Поэтому, когда говорят... На опиум. Когда говорят, что обязательства не будет, я говорю: слушайте, если он не будет, как можно отказаться от героина? От бесконечной шахты бриллиантов? Ну, это глупо. Пускай Путин скажет: слушайте, я не буду трогать Крым. Да, я в зале поверил. Интересно, Шойгу, когда я вышел перед захватом Кабулом 3 дня, ему спрашивают: ну как там талибам, это проблема? Говорит: нет, я с ними общался, ребята хорошие. Ребята, да. Они сказали: никуда не пойдут. Подождите, вы с ними дружите, вы с ними вместе пьете, курите. То есть это то, что действительно они менялись. Поэтому они находились. Те, которые сказали: ассимилируйтесь, находитесь там, изучайте, потому что мы вернемся. А остальные, которые последние, какой был праздник, когда Брадер вернулся, как его встречали именно в Афганистан, это просто была встреча именно, на той эфире, это была знатная победа, что вернулся в Кандагаре после 20 лет и вернулся как именно, как будто на танке. Вот, пожалуйста, мы разбили Вашингтон. Давайте, кто с нами будет разговаривать, давайте выстраивайте очередь. Спасибо большое, доктор Мохаммед. Я напоминаю, что это был Прайм Мацарский в эфире телеканала АТР. И гостем сегодняшней программы был Мохаммед Фараджаллах, главный редактор издания «Украина по-арабски». На этом прощаемся. Всего хорошего и счастливо.